Удивительным образом люди ведут себя во время кризиса. Кто-то проявляет свои лучшие человеческие черты и становится настоящим человеком, а кто-то совершенно разрушает себя, разрушает свои семьи, разрушает свое социальное окружение. А есть хорошая четверостиша Рубаи, не Мархаям, но кто-то из восточных людей сказал, что великий в падении своем величав, а низкий исчезнет совсем измельчав. Кувшин золотой, все в цене и разбитый на рынке, а на что на осколки от глиняной к рынке. Вот об этом идет речь. Испытания всегда были и всегда будут. Кризисы сменяют один другой. А если уважаемый телезритель вспомнит какой-то период своей жизни бескризисный, сколько этот период длился? Год, два, три. Как у маленького ребенка. Маленький ребенок переходит из одного кризиса в другое. Вот у него болит животик, у него беспокоят газики, вот у него режутся зубки, вот он начинает ходить, начинает. Поп падать и соответственно расстраиваться потому что расшибают коленки ладошки лоб что то еще происходит, потом приходит пора детского сада школы института и каждый раз жизнь бросает нам новые вызовы и можно предположить что жизнь это один сплошной кризис. И момент в том, что паниковать, расстраиваться, что пришел очередной кризис, либо четко отдавать себе отчет, что это всего лишь один из возможных кризисов. И вопрос о качестве жизни в этот момент. Можно перейти к тому, чтобы выживать, просто задаться вопросами своего физического выживания. Быстро сбегать в супермаркет, скупить всю гречку, растолкать бабушек на кассе, купить хозяйственного мыла, свечей, бензина, зажигалок, чего-то еще и считать, что вот я сейчас забаррикадируюсь в своей квартире и переживу эти смутные времена. Либо оставаться человеком. Что мы видели, когда в Японии происходили трагические события некоторое время назад? Люди приходили в супермаркеты и покупали порцию еды, необходимую для выживания своей семьи на один день. Никто не делал каких-то огромных запасов, не было паники. Люди уважали друг друга, понимали, что это единственный способ выжить, объединиться, вместе бороться. И Япония, как нация, поразила весь мир своим мужеством и самообладанием. Что происходило у нас? Люди бегали по супермаркетам, создавали очереди. И что может произвести, привести к кризису? Ситуация, когда курс доллара скачет, гривна падает, или ситуация, когда все жители страны массово идут в банки снимать наличные деньги. В банках нет такого количества денег наличных. У них деньги виртуальные. И соответственно, если мы поддаемся панике, мы идем и делаем. То, чего от нас ожидают, то мы создаем кризис своими руками. И вот здесь очень многое зависит все равно от личности человека. Кризис это время просто бороться за жизнь в самом каком-то жутком понимании этого слова а, на животном уровне, перегрызать глотку своим коллегам, драться за каждую копейку, за каждую гривну, за каждый доллар, либо оставаться человеком и понимать, что это всего лишь один из кризисов, что жизнь продолжается, что продолжают рожаться дети, что продолжают расти хлеб в полях. Зерно. Да, что продолжает светить солнце, приходит весна, начинается новый день, и жизнь продолжается. И вопрос в том остаться человеком, развиваться, идти дальше, заниматься своим любимым делом, в конце концов, помнить о том, что дней в нашей жизни не так много, что они, к сожалению, очень быстро утекают, как песок сквозь пальцы. И вопрос о качестве жизни встает, о том, что жизнь вообще состоит из маленьких вещей, из того, как вы проснулись, как вы улыбнулись вашим друзьям, коллегам, своим родным дома утром из того, что вы сделали, если у вас вечером ощущение того, что вы действительно занимались своим делом, делали что-то хорошее, сделали что-то, что может изменить этот мир в лучшую сторону, не просто боролись за очередную гривну, за очередной доллар, не просто были на ярмарке тщеславия и удовлетворяли свои амбиции, а ощущение того, что вы своим трудом способствовали тому, чтобы мир хотя бы остался таким, какой он есть, а в идеале стал еще чуть-чуть лучше. Вот в этом, наверное, разница этих двух категорий людей, Которые ведут себя совершенно по-разному в кризис. Кто-то продолжает заботиться о своих близких и стране, развиваться, а кто-то заботится только о своем эго и разрушает все, к чему прикасается вокруг. А на самом деле вопросов должно возникать больше, чем ответов, но это очередной повод задуматься вам, уважаемый телезритель. Вы к какой из двух категорий относитесь и что вы хотите сделать со своей жизнью?